Добрый день, любители радиоуправляемых моделей. Вновь мы на нашем поле, на полетушках с моделью «Звезда Жук». Сегодняшний наш полет посвящен выходу конструктора. Покажем еще раз, как эта модель летает. Погода, конечно, сегодня ветреная, поэтому, опять же, у нас будет борьба с ветром и полеты на относительно большой высоте, но тем не менее. Полет состояться должен, и модель достаточно скоростная, чтобы бороться с такими порывами. Так что не будем затягивать подготовку, проверяем управление и в полет. Ну что ж, шелевоны работают, сервоприводы на управлении вектором тяги тоже работают. Все замечательно. Не думаю, конечно, что сегодня нам придется особо покуражиться с управляемым вектором. Все-таки погода ветреная. Но посмотрим, как дело пойдет. Вполне возможно, на какие-то пируэты вектор тяги тоже подключим. Ну что ж, поехали. Стартуем. Ну, чувствуется ветер сегодня, конечно, чувствуется. Однако малыш достаточно шустер. Вот он, красавец, в небе. Но с ветром бороться можно. Без особых пируэтов, конечно, без пилотажа. Но летать в такую погоду вполне реально. Почему говорю, не стоит крутить пилотаж? Дело в том, что на фигурах при потере скорости поддуть может под любое крыло, и куда кинет модель, предсказать очень проблемно бывает. А так как маленькие самолеты летают недалеко и невысоко, времени на реакцию бывает крайне мало. Поэтому лучше в такую погоду летать более спокойно. Просто покружим, сделаем несколько виражей, близких проходов. На это вполне модели хватает. Самое главное, что она летит. Летит и борется с ветром. Это да, вот, летит, конечно, замечательно. Пожалуй, на таких моделях вполне можно даже гонки небольшие устраивать. Аппарат вполне на это способен. Погодные условия тоже переваривает достаточно широкий диапазон. Сегодня фоновый ветер 4 метра в секунду, по прогнозу порывами выше 8. Конечно, маленькие самолеты в такую погоду летают не очень хорошо, и их уже сдувает. Все никак мы не можем для «Звезды Жука» выбрать спокойную погоду, чтобы показать, на что он способен. Но то, что он летает, это уже факт однозначный и неоспоримый.
Очень интересный аппаратик, конечно. Управляется нестандартно. И чувствуются у него особенности в полете, к которым надо привыкнуть. Так что не для самых начинающих моделистов, конечно, но тем, кто уже полетал на тренерах, кто уже привык к довольно шустрым и маневренным пилотажкам, я думаю, вполне можно такую нестандартную схему рекомендовать и учиться летать на необычных аппаратах. Потом различные летающие крылья, бесхвостки и тому подобные дельты особых затруднений вызывать уже у вас не будут. Ну, с ветром борется уверенно. Как видите, на месте не останавливается. Сейчас строго против ветра иду. Скорость вполне приличная. Даже против ветра километров 35-40 в час у модели есть. Надо будет попробовать поставить на нее датчик скорости. Поднять, на мой взгляд, самолет ее должен. Ну что ж, 5 минут в воздухе мы провели. Летаем сегодня в полный газ, поэтому думаю, что аккумулятор уже подсаживается. И пора уже заходить на посадку. Ветер, правда, усилился, но попробуем. Пробуем сильно не промахнуться. Ну вот он на земле. Да, подрифтовали маленько. Ну что, друзья, еще один полет нашего звездожука состоялся. Опять же, в неспокойную погоду, но тем не менее полет успешный. Модель получилась удачная, летучая, довольно скоростная. Так что, если хотите попробовать свои силы в таких необычных, нестандартных аппаратах, смело можем рекомендовать. Тем более, сейчас на эту модель вышел конструктор. Вы можете заказать нарезку деталей, она недорогая. И собрать вот такой вот аппарат. Порадовать себя, порадовать своих детей. И позапускать необычный самолетик, который тем более относится к сверхлегкому классу и вписывается в рамки всех возможных правил и ограничений. Так что, если вы заинтересовались и решили уже перейти в космическую эру, приобрести вот такого звездного монстра, ссылки будут в подсказках в правом углу экрана и в описании под видео. Переходите под ним, заказывайте конструктор этой модели. Но если кому-то нужен готовый самолет, это также возможно, и его также можете заказать на нашем интернет-магазине. Но этим полетом тема звездожука у нас не закрыта. У нас достаточно большие планы на эту модель. И есть желание устроить гонки, есть желание сравнить модели с управляемым вектором тяги и без него. И, конечно, есть желание создать самолет с размахом порядка метра. То есть практически в 2 раза увеличить этот самолет и сравнить, как будет летать малыш и как будет летать его уже большой собрат. Так что эти модели в ближайшее время мы еще увидим, и думаю, не раз. Все, ждем теперь хорошей погоды, и еще раз выйдем на наше поле с этой моделью, покажем, на что она способна в безветренную погоду, с подключением управляемого вектора тяги и всех ее возможностей. До новых встреч, до свидания. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии
и ждите новых видео. До встречи! Играем по-взрослому!